Оцінюють її в іншим, іншим разом. Але в той же час курілка був Юрій Васильович, якого пан Головатий і пан е, Черніченко облили кров'ю, е, вилили на нього кров. Ю. Але ж за це ніхто не покараний, ви виявляєте собі. І це теж е, свавілля цієї людини. Чому ніхто не покараний? Він, він не покараний. І чому він, ну, йому все як згуся вода. все сходят к тому, что бездеятельность, и никто не реагирует. Никто не хочет, даже сейчас не Смотрите, вы все знаете меня как воина. Свою... у меня профессия такая, я в интернете живу. До тех пор, пока дети на Сергея Чередниченко было как гражданина Украины, это было одно. До тех пор, пока это казалось лично меня, я вообще на это закрываю глаза. То есть меня он убивал, я, я, я этого не боялся. Но на данный момент он является депутатом городского совета. То, как он себя ведет публично в переписке, публично еще раз подчеркиваю, он дискредитирует каждого из вас отдельно. То есть он подчас настолько э, цинично и по себя ведет, э, правильно Борисович сказал, э, самое простейшее выражение это самое простое, что можно бы прочитать от него. Я понимаю прекрасно, что сегодня, если бы он здесь был и мы начали ему это открыть, он быстро откажется от того, что это его страница. Он быстро скажет, что это не он. Это само собой произойдет. Но надо понимать отлично, что завтра любому из вас он напишет то же самое. Публично. Куда он напишет послезавтра, мы не знаем. Сегодняшние письма на горе Столковного удержания в милицию То по есть, поводу гомосексуализма, вы меня извините, я отлично понимаю, я вел с ним открытую публичную переписку и он мне отлично дал понять. Это его руки. Пускай не он лично это писал, но с его это подача. Но вы меня извините, на что человек может пойти завтра, от кого, из, от ними, никого из вас завтра будет написано письмо в какую сторону. Каждый должен понимать. То есть человека, я давно уже наш совет городской, да, я с самого начала просил, чтобы человека пригласили на эту комиссию. С ним надо было поговорить уже давно, потому что он в своей деятельности не останавливается. Он дискредитирует звание депутата городского совета. Изначально дискредитирует.